Помогает ли молоко с луком от кашля и как его правильно применять? Добавить комментарий. Ваш комментарий. Популярные разделы «Цветы розы», «Актуальное». Зимой популярные статьи. Поиск по сайту. Найти. Помогает ли молоко с луком от кашля? Лук с молоком в качестве средства от лечения кашля неспроста применяется при простудах, в особенности, когда першит горло и сильно раздражена носоглотка. Действие лука направлено на лечение и отхаркивающий эффект, а молоко мягко выводит мокроту и слизь из легких. Принцип действия. Луково-молочный состав действует как иммуностимулятор. Молоко используется для быстрого вывода мокроты, скопившейся в бронхах, безболезненной хрипоты. Основа напитка действует мягко, не вызывая еще большего отека или спазмов. Именно при кашле рекомендуют обильное питье горячей жидкости. Молоко отлично подходит для этого, так как это природное средство, которое используется для очищения легких. Полезные минералы в его составе поддерживают функции лейкоцитов и других клеток, которые были повреждены в результате болезни. Лук же применяется как естественный антибиотик ввиду содержания в нем фитонцидов, которые убивают бактерии и вирусы. Эфирные масла в его составе также создают ингаляционный эффект при вдыхании пазухами носа. После всасывания в кровь состав мягко очищает бронхи и дыхательные пути, препятствуя образованию застойных явлений. Польза. Народный рецепт решает не только проблему кашля, но и ускоряет процесс выздоровления. Комплексное действие имеет целый ряд преимуществ: вывод из организма токсинов за счет мочегонного эффекта, ускоренная выработка антител ввиду витамина-минерального состава, обновляющего запасы строительного вещества, ускоренный вывод мокроты и слизи из легочных путей благодаря противомикробному составу, очищение кровеносной системы, печени и лимфы, укрепление иммунитета, снижение температуры, улучшение носового дыхания, устранение головных и глазных болей. Средства противопоказаны людям, страдающим болезнями пищеварительной системы, в острой стадии, детям до 3 лет, больным с аллергией на компоненты. В некоторых случаях прием может быть одобрен врачом после индивидуальной консультации. Эффективность. Эффект от лечения таким способом зависит от болезни и ее стадии. При легких простудах эффекта достигают за 1-2 дня. При наличии респираторных заболеваний, в особенности на начальных стадиях, когда кашель сухой, понадобится около 3-5 дней. Раздражающее действие лука на стенки бронхов тем эффективнее, чем раньше будет начато лечение. В дальнейшем отхаркивание при регулярном приеме средства будет происходить в ускоренном темпе. Густой мокрый кашель с першением полностью исчезнет за 1-2 недели, например, при острых бронхитах, воспалениях легких и других инфекциях. Эффективность средства доказана результатом действия уже в первый день приема. Состав начинает действовать моментально, ослабляя течение болезни, симптомы. Как правильно приготовить молоко с луком от кашля? Универсального рецепта не существует. Каждая хозяйка выбирает тот метод, который более удобен. В любом случае ингредиенты доводят до кипения в одной емкости, чтобы активные вещества из лука перешли в молоко. Луковицу можно отварить целиком, нарезать кольцами, мелко нашинковать или натереть на терке. В зависимости от этого время кипячения будет различным. При использовании растертой кашицы смесь целесообразно заварить в термосе. Не стоит забывать, что срок хранения состава не достигает и 2 суток. Чтобы средство действовало эффективнее, его готовят перед каждым применением, 100 мл хватает на 2 приема с промежутком в 2 часа. Лук вареный в молоке. Для рецепта подойдет любое пастеризованное молоко. Причем чем жирнее оно будет, тем лучше. Жиры – естественная смазка для воспаленных тканей. Луковицы не должны быть слишком крупными, вялыми и потемневшими с признаками подпорченности, влага, плесень, плохой запах. Их приготовление занимает 30-40 минут. До полного размягчения, для целых луковиц, 10-15 минут. Для нашинкованных, 1-2 минуты. Для перетертых, с последующим настаиванием в термосе около 2 часов. На каждый литр молока берут 4 средних луковицы. Для разового приема на 100 мл молока уходит 1 луковица 50-60 грамм. Приготовление начинается с выбора посуды для кипячения. Обычно используют эмалированную кастрюлю или другую неметаллическую тару. Молоко доводят до кипения на медленном газу, предварительно добавив в него лук. В процессе кипячения смесь постоянно помешивают, выдерживая вышеперечисленные временные интервалы.
При необходимости целые луковицы размельчают в пюре и отфильтровывают. Затем смесь наливают в термос и пьют в течение дня без необходимости подогревать ее каждый раз. Как принимать способы и дозировки приема индивидуальны. В основном схема лечения сводится к частому питью в течение 3 дней. Для взрослых перед применением средства обязательно консультируются с врачом. Некоторые болезни, например, сахарный диабет, мочекаменная болезнь, станут противопоказаниями. Для взрослого организма дозировка составляет полстакана за раз. Курс лечения продолжается не больше недели. Этого времени хватает, чтобы устранить проблему при таких заболеваниях, как ангина, ОРВИ, ОРЗ, грипп, бронхит. Беременным женщинам, особенно на поздних сроках вынашивания, такое отхаркивающее средство помогает восполнить дефицит кальция. Поэтому молоко с луком можно пить не только в качестве профилактики гриппа и ОРВИ. Для детей дозировка для детей снижается в несколько раз, от 2 до 5 ст.л. в возрасте от 3 лет и до нормы взрослого человека в 12-15 лет. Частоту приема также уменьшают. Лечение не превышает 3-4 дня. При необходимости курс повторяют с перерывом в 2-3 дня. Детям в возрасте от 1 до 3 лет такое лечение подойдет при отсутствии противопоказаний и при прямой рекомендации врача. Напиток дают детям на протяжении 3 дней с добавлением меда при отсутствии аллергии и проблем с ЖКТ. Побочными эффектами могут стать колиты, рвота, диарея. Вариации рецепта вариантов, как правильно пить молоко с луком, немало. В лечебных целях дозировку сводят до соотношения 1:1. Молоко с луком и медом. Молоко и лук после полного кипячения остужают, процеживают, оставляют остывать состав до 30 градусов С. При этой температуре полезные свойства меда сохраняются. На 100 грамм продукта берут 1 час. Листы меда. Шалфеем. Шалфей обладает успокаивающим действием для нервной системы, снимает мышечное перенапряжение и благотворно влияет на работу организма. Для приготовления состава используют сухую траву шалфея. Чайную ложку 2 часа заваривают в 100 мл кипятка. Далее соединяют приготовленную луково-молочную смесь в объеме 100 мл по желанию, отфильтрованную, с отваром и пьют по полстакана. Смятый рецепт. Смятый аналогичен рецепту с шалфеем. 100-130 мл молока, 100 мл кипятка, 1 час. Листы сушеного сырья, лук. Иногда способ приготовления изменяют. Молоко кипятят 5 минут, к нему добавляют сок луковицы и настоявшийся отвар, для быстроты. С чесноком. Для приготовления напитка на целый день понадобится 600 мл молока, 4 луковицы, головка чеснока. Для более мягкого вкуса добавляют варенье. Овощи мелко измельчают и кипятят в молоке до готовности. Далее смесь фильтруют, разливают порционно с добавлением варенья или джема. Противопоказания. Возможный вред. Несмотря на натуральность ингредиентов, противопоказания у напитка имеются. Консультация с лечащим врачом неизбежна при сбое в эндокринной системе, щитовидная железа, болезнях суставов и сосудов, атеросклероз, болезнях ЖКТ, гастрит, язва, болезнях выводящих систем, почек и печени, детский возраст, слабый желудок и кишечник. Основные побочные эффекты – тошнота, боли в животе, спазмы кишечника, повышение давления. При употреблении совместно с различными отварами заранее интересуются противопоказаниями. Отзывы о средстве в основном положительные. Эффект лечения замечают в первый день. Кашель отпускает через сутки. Елена, 33 года, рецепт молока с луком мне дал детский педиатр. Сначала лечили кашель, на фоне гриппа, морсом с медом, бромгексином и плюс антибиотики. Но ребенок плохо спал и сильно потел, а кашель сменялся то на сухой, то на мокрый. С молоком от кашля удалось избавиться уже на 3-й день. Елизавета, 50 лет, я давно пользуюсь этим средством, иногда даже для профилактики. Так все наши бабушки лечились. Однажды даже удалось побороть сильную ангину. Возможно, поэтому лечение прошло меньше, чем за 3 недели. Миндалины пришли в норму через 1,5 недели, а сухой кашель пропал на 2-й день. Дана, 29 лет, для меня молоко с луком и медом – постоянный спутник зимы. Как только застужу ноги или побуду в холоде, обязательно выпиваю стаканчик. Однажды это средство буквально вытянуло меня из кровати, когда нужно было делать работу. Помимо кашля, средство и осиплость помогло убрать
Заключение: молоко с луком используется как эффективный народный метод от кашля при простудных заболеваниях. Подходит практически всем без исключения, но требует уточнения дозировок и графика приема у врача. Средство – отличный вариант для тех, кто предпочитает мягкие натуральные средства. Молоко плюс лук. От сухого кашля. Watch this video on YouTube.